Вчера 06.10.2014 года заступили на охрану общественного порядка в центральном районе автопатрулем роса 102. Во время патрулирования второй военной улицы где-то примерно около, около 19.00 обратили внимание на услышали крик женщины и обратили внимание как на земле лежит полуголая женщина. На ней находится молодой парень. Выйдя с машины, подойдя к ним, молодой парень попытался сбежать с места. На что был задержан нарядом. Женщина пояснила, что когда она шла домой, к ней подбежали двое молодых парней, повалили ее на ногу. И один из которых начал избивать ее ногами в области головы, туловища, после чего сорвал с нее штаны и начал ее насиловать. Женщине была вызвана скорая медицинская помощь, которая забрала ее в БСМП. Двое парней были задержаны и доставлены в центральный рай отдел часть для дальнейшего разбирать.